Вот у нас сейчас будет готов к взлету. С домика. Туф, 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 туф. Землетрясение началось. Туф. Что такое? Что с моим домиком? Почему он трясется? Ну-ка, готов к взлету, готов к взлету, готов к взлету. Крылья, так, сейчас будет пускать. Двигатель, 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 двигатель. Что ж, посадка, посадка. О, он прилетел на папу. Всем привет. Это наш Леон и папа Игорь. Да, и Леон.